Давайте начнем с самого, самого приятного. От одного из ваших коллег, от одной из ваших коллег было пожелание сделать рабочие места для работников средств массовой информации в стенах облгосадминистрации. Вот там увидели, появилась дверь, и мы на первом этаже сделаем что-то типа коворкинга для медиа куда там получится порядка 10 рабочих мест с подключенными к интернету ноутбуками, куда вы сможете приходить, пользоваться. Там будут шкафчики именные, куда вы там сможете оставлять вещи, если надо. Почему мы это делаем? Потому что у нас в планах много всякого веселого и важного, начиная с сентября, когда все возвращаются с отпусков. И чтобы вам туда-сюда не бегать, прибежали в облаку администрацию, убежали в редакцию, прибежали, убежали. Ну, то есть бегать можно по утрам. А то вы можете здесь проводить спокойное время, там у вас будет постоянный доступ, поэтому все, кто захотите, я думаю, что там за ближайшие две недели мы уже справимся, мы закончим этот проект. Самая нашумевшая тема прошлой недели – это Евровидение. Хотелось бы отобразить позицию Болгосадминистрации, она у нас совпадает с позицией Горсовета, а позиция следующая. Изначально, когда нам гарантировали некий прозрачный конкурс по определению города победителя, в его финал должны были выйти два города. Ну, собственно, вот мы вышли, и Киев, там потом еще Одесса оказалась. А потом должны были 1 августа объявить победителя, потом 5-го, потом 17-го, 25-го. По состоянию на 29 августа победителя никто не знает, я так понимаю, да? Вот. Время уходит, проект сложный для всех городов, 30 дней потеряно. Мы считаем, что это уже какая-то национальная традиция не делать ничего вовремя. Но у нас есть другое предложение ко всем жителям Днепра и Днепровской области. Мы считаем, что Евровидение Метеор нужно реконструировать не потому, что мы хотим провести Евровидение, а Евровидение должно хотеть приехать в Днепр, потому что здесь есть самый современный киноконцертный зал вместе с Ледовой ареной в нашей стране. Поэтому мы попросим Кабмин передать «Метеор» либо в коммунальную собственность, либо в областную, выделить деньги из областного бюджета, из городского бюджета, спокойненько сделать проект, который бы преобразил вообще весь этот район, где «Метеор» находится, и построить современную площадку для проведения концерта. А потом провести тот концерт, который выберут сами жители из того набора исполнителей, которые сюда приедут, и проводить там такие мероприятия регулярно. Почему это важно? Это важно, потому что, если вы помните, Львов превратился в город для туристов согласно своей концепции развития. Так вот, одним из а, пунктов этой концепции было проведение постоянное а, массовых мероприятий и форумов. Альфа-джаз-фест, вы все знаете, да, наверное, кто-то на нем был. У нас 10 сентября джазовый фестиваль а, проходит. И я уверен, что года через два-три через он уже будет сопоставим по именам тех, кто там выступает. А, книжный форум, медиафорум проходит во Львове. Они для этого используют помещение стадиона Львова арена, принадлежащего м -м, Министерству Молодежи и спорта. Мы хотим, чтобы у нас такое помещение для проведения всяких мероприятий а, было в коммунальной либо областной собственности. Мы привлекали сюда а, людей со всей страны и со всего мира, которые бы здесь что-то проводили. А, социалка. На прошлой неделе с госбюджетом мы получили 40 миллионов гривен на выплату пособие семьям с детьми малообеспеченным. Всего 178 тысяч семей проживают таких на территории Днепропетровской области. Деньги поступили в города и районы, начинают поступать на карточки людям. Оздоровление детей. По состоянию на сейчас мы оздоровили 160 тысяч детей, которые побывали в лагерях и в санаториях по всей области и по всей стране. До конца года еще 28 тысяч детей на каникулах побывают уже в санаториях. Отдельно мы уделяли внимание детям из малообеспеченных семей, детям отошников, тем более погибших отошников, а детям переселенцев, мы на, на прошлой неделе 10 человек таких детей вернулись из Литвы и всего за последние полтора года около 320 человек побывало за границей в Дании, в Хорватии, в Литве. И Дании. Инфраструктура. Мы продолжаем пользоваться преимуществами бюджетной децентрализации и тем, что на местах, в местных бюджетах остается большее количество денег в виде собираемых налогов. И мы решаем многолетнюю проблему с отсутствием воды у людей. У 70 тысяч людей вообще никогда на территории Днепропетровской области не было воды. Для 35 тысяч мы решили в прошлом году, для 35 решаем в этом. В Софийском районе мы в сентябре начинаем строительство нового водовода, который подключит к централизованной воде. 6 сел, вот представьте себе 6 сел, которые огромное количество времени там люди живут, а воды там никогда не было и нет, и не предвиделось, теперь она там будет. Кроме этого, сейчас одновременно строится порядка 19 водоводов, мы все их до конца года закончим. Строительство дорог. Вы знаете, что из областного бюджета было выделено более 500 миллионов гривен, из бюджета города Днепра 600 миллионов гривен, и еще около 500 было выделено из государственного бюджета на ремонт трассы Днепропетровский ворог через Николаев и павлоград Красноармейск. Мы свои ремонты дорог капитальные по состоянию на сегодня произвели на 65%. До конца октября они будут закончены полностью. Было два случая, когда подрядчик некачественно сделал дороги, у него работу не приняли, заставили переделывать. И мы все запланированные ремонты к 1 ноября закончим. Ну, либо к 30 октября. К сожалению, у нас затык в службе автомобильных дорог. Филиалы здесь. Там недавно поменялся руководство надеюсь это поможет но те деньги которые им выделены дорожная техника на дорогу днепр криворог не выехала хотя финансирование полностью есть дело по этой дороге находится в антимонопольном комитете рассмотрение если не ошибаюсь 9 сентября даже если там будет положительный исход и торги признаются стоявшимися мы не понимаем с точки зрения здравого смысла и логики как при 9 сентября можно начинать работы и давать гарантии что их в этом году закончат к сожалению служба автомобильных дорог свои деньги не освоит это большая проблема для области. Сколько бы мы денег для них не выбивали, их нужно уметь воплощать в асфальт, причем асфальт качественный. По подготовке к 1 сентября. У всех дети идут в школу, я надеюсь, да, у кого есть в школы все к 1 сентября готовы, все капитальные и средние ремонты произведены. Кроме того, в этом году в области открывается 15 опорных школ. Почему мы открываем опорные школы, почему это важно? Если вы посмотрите на выпускные экзамены, то по статистике их лучше сдают те школы, в которых в классах учатся много деток. Если это какая-то сельская школа, где 5 детей учатся, то там обычно очень низкие результаты. Специалисты в образовании связывают это с тем, что ниже конкуренция у детей, они меньше конкурируют друг с другом когда а, проходит учебный процесс. 15 таких 12 школ запускается с 1 сентября еще три запустятся до конца года. Что такое опорная школа? это м, учителя и дети, которые с радиуса в 20 километров свозятся в эту опорную школу, Дети маленького возраста, там первые 4 четвертый классы, учатся в филиалах опорной школы у себя по местам, а как только уже там, специализированные знания надо им давать, они свозятся в опорную школу. И на каждую такую опорную школу в этом году было выделено по полтора миллиона гривен из областного бюджета на приобретение кабинета физики, химии и так далее. К отопительному сезону с 15,5 тысяч жилых домов в области готовы уже 13 тысяч. До, конца, до начала отопительного сезона все из них будут готовы, в отопительный сезон мы войдем нормально. Кроме того, есть еще одно следствие децентрализации, так называемое ОСМД, общество со многоквартирных домов. В области у нас 2000, в этом году создано 763. Мы считаем, что это очень важно, потому что когда люди берут на себя ответственность за те дома, в которых они живут, во-первых, это реформа ЖКХ, которую все давно хотели, но никто ее не мог сделать. Во-вторых, это отсутствие ожидания какого-то доброго дяди на вертолете, который прилетит и решит все проблемы, и люди решают свои проблемы сами, объединяясь, и для этого заложена отдельные деньги в облбюджете бюджете на стимулирование тех, кто это делает. Помощь бойцам АТО. У нас есть две медицинские программы, которые мы помогаем демобилизованным. Это просто оздоровление и психологическая реабилитация. По программе оздоровления более 500 человек получили путевки и уже отдохнули в санаториях. До конца года еще 200 таких поедут в санатории и дома отдыха по всей стране за счет госбюджета. По психологической реабилитации на область было выделено в этом году 834 путевки. Тоже мы всем желающим через наши центры помощи воинам АТО раздали и все психологическую реабилитацию получили. В сентябре, когда все учителя вернулись, на базе Днепропетровского национального университета мы запускаем очередные курсы английского языка для демобилизованных, а на базе учебного центра Level Up очередные 60 бойцов будут заниматься курсами PHP-программирования сейчас на около 79 человек найти занимается курсах на выходных у нас произошла презентация проекта игры героев это соревнование по кроссфиту для демобилизованных воинов АТО, получивших увечья в зоне боевых действий. У ребят есть два месяца, чтобы подготовиться, после чего мы проведем такие мини-олимпийские игры, очень красивые, куда приглашаем всех желающих. Это торжество духа и силы воли над теми увечьями, которые люди получили в зоне боевых действий, защищая нас с вами от агрессии. Про наш музей АТО. Ну, две новости. Первое это то, что сейчас активно идут работы по подготовке его внутренней части. Основная проблема, с которой мы столкнулись, мы не хотим, чтобы это был музей в его таком каноническом совковом понимании. Это должно быть что-то очень современное, некая инсталляция. И мы активно собираем вещи всех, кто участвовал в боевых действиях, либо тех, кто погиб, чтобы этот музей был персонифицирован. И заходя туда, люди знали имена и фамилии тех, кто отдал свои жизни на этой войне. Кроме того, по уличной экспозиции мы, благодаря волонтерам, которые к нам обратились через социальные сети, они сделали 3D-тур по музею. Те жители которые нашей страны, которые не находятся в Днепре, они могут посмотреть d понять, что это за уличная экспозиция, и проникнуться тем, что мы сделали. Про инновации. Вот мы говорили про демобилизованных бойцов, АТО, которых мы учим пеш при программировании. Мы пошли чуть дальше, мы создали IT-инкубатор, куда лучших выпускников таких курсов, в том числе и студентов, приглашаем, и где они работают над какими-то конкретными проблемами. Одним из таких как бы это сказать, выпускных работ, это будет приложение турист для туристов по городу Днепру с аудиогидами, а второе приложение, которое мы делали вместе с IT.ru Днепро, это мобильное приложение e-контакт, мы обещали выложить код на GitHub, а в открытый доступ мы его выложили, он там находится, теперь все города и области могут брать это приложение и использовать. На прошлой неделе исполнился ровно год, как область работает в Прозоро, 21 августа, 2015 года было распоряжение Валентина Резниченко о переходе на Прозора. А мы по состоянию на сейчас третьи по Количеству торгов, и первые по их качеству, по завершенным и по тем, по которым нет споров. А мы сэкономили как область 111 миллионов гривен. Это два бюджета города Покров, бывший дженикидзе или два бюджета города Марганца. Это очень много, система прозора работает. Мы продолжаем проводить семинары. И в начале сентября, вот в этом зале, да, здесь за стенкой, да, а в нам будет очередной семинар для предпринимателей, тем более, что сейчас есть вышел закон с первого уста, вы знаете. И все надпороговые торги тоже идут только через прозора что очень удобно и облегчает нам работу. День независимости. У нас на День независимости случилось три больших события. У нас было три э, знаковых флага. Первый светящийся флаг на здании Днепропетровской администрации 30 на 60 метров, которого видно с высоты птичьего полета и который будет включаться каждый вечер с наступлением темного времени суток. Понятно, что зимой он будет ну, светиться дольше, чем летом. А второй флаг 225 метров длиной мы растянули на празднике Вильное небо в Майском-Синельниковском районе. И там был еще огромный 9-метровый флаг, с которым парашютист спустился, и потом его на флагштуке поднял. По оценкам полиции на мероприятие вильно небо пришло 10 тысяч человек. Это больше, чем мы ожидали. Мы, честно говоря, были уверены, что будет это то 3-4 тысячи. Пришло 10, с организацией справились. Мы поняли, что есть запрос на такие мероприятия, и команда Валентина Резниченко готова их дальше проводить на все праздники. Если это сплачивает людей, люди приходят и все вместе с семьями отдыхают. По атошникам и их семьям мы еще готовим большое сплав на каяках по Самаре и Днепру, там, где будет 100 человек участвовать им понравилось, они в этом участвуют. И большое событие, завтра у нас открытие громаднейшего детского садика в Слобожанском, это юбилейная объединенная территориальная громада, это один из двух детских садов в стране в этом году, построенных без средств государственного бюджета. Это средства бюджета объединенной территориальной громады децентрализация, и это 50% от всего проекта средства областного бюджета. А это 220 мест, это 5 корпусов, это огромное количество зелени, и это... Ключевой элемент того микрорайона, который там будет застраиваться, там уже заложен а, спортивный комплекс для, рядом для всех жителей этого микрорайона с бассейном, с футбольным полем, который мы начинаем строить уже в этом году и закончим строить в следующем году. А второй такой садик будет открыт на Левобережном 3, тоже на 220 мест. Мы его планируем закончить к концу октября, к началу ноября. А вот это и есть децентрализация и территориальная, и бюджетная. А у меня все. Если есть вопросы, я готов ответить. Скажите, пожалуйста, по Евровидению, означает ли это, что у ну, нового Гидропетровского а не про окончательную Если я... Понимаете, мы на каком-то этапе, каком этапе, перестали понимать логику принятия решений оргкомитетом. Вот я вам честно скажу, я участвовал во всех заседаниях всех оргкомитетов, куда нас приглашали. Единственное, чего я не делал, я не стоял на голове у них на столе. Вот хотя, наверное, если бы попросили за право получить Евровидение, я бы это сделал но это уже алогичная по своей сути как, какой-то процесс пошел. Вот вроде все всем показали, все всем рассказали, а оно 20 раз все меняется. Кроме того, у нас запрашивали 80 раз разные сведения, мы это все давали, все рисовали, все показывали, рисовали кучу графиков, привозили такой пул строительных компаний, которые могут реконструировать метеор, объясняли им на планах на 5000, ну то есть вот как, как, как это будет происходить, стыковались с европейцами, где то будет висеть оборудование, там 50 тонн оборудования должно повиснуть. И э, ну вот решения нет а время же уходит. Да? А у нас была концепция такая, что мы должны были закончить реконструкцию к 14 февраля и 14 февраля провести пробное мероприятие, чтобы они своими, своими глазами увидели, там, кто количество людей, которые туда придет. Там, бесплатно, неважно кто, Киан Эльза, Тина Каролю, вот, все пришли и все увидели. А когда на, у нас забрали 30 дней, а, ну, мы же не можем, знаете, как гармошка, стянуть, растянуть время. То есть так же не бывает. То есть мы не совсем понимаем, как теперь к 14 февраля успеть. Может быть, они скажут, про победитель, но успейте там, к 8 марта или там, к 1 апреля. Но сроки все время сжимаются, и процедура непростая, а решение не принимается. И мы не понимаем, почему никто же не говорит. То есть никто не выступил с заявлением, что решение не принято, потому что. Вот мы точно знаем, что Европейская вещательная корпорация свое мнение дала в прошлый понедельник. Они сказали, что вот такой город мы считаем достоин быть победителем. Но это рекомендация, все равно принимает решение Кабмин, ну, комитет в виде Кабмина. Это ваш никто не скажет. Мы не знаем. Мы точно знаем, что это было. Мы знаем, что Кабмин дал финансовые гарантии. Мы знаем, что все городов требовали из 15 миллионов финансовой гарантии, чтобы город понес 5 миллионов. 5 миллионов это вообще-то на секундочку 150 миллионов гривен. А вся реконструкция метеора там плюс-минус эти деньги стоит. А поэтому, если объявят победителем другой город, мы сделаем все то, что и планировали сделать. Мы со своей стороны город со своей. А сделаем все реконструкции, которые были запланированы и представим, что вот Евровидение не случилось, а в городе стало лучше, и все, что хотели, мы сделали. Ну, это тоже хорошо.